Всех приветствую на канале. Сегодня мы продолжаем вязать детский комплект на зиму. Это очень теплый снуд, варежки и шапочка. Все связано двойным. По шапочке у нас уже есть мастер-класс на канале. Ссылочку вам оставляю в описании. А сегодня мы к этой шапочке в комплект свяжем вот такой вот снуд. Снуд такой труба, как воротничок от свитера. Он в один оборот, конечно же. Сейчас я вам вот сюда вот поставлю видео на моей дочке. Она уже надевала сегодня этот комплект, конечно. У нас сейчас не самое удачное время для демонстрации зимнего комплекта, потому что на улице бабье лето. И мы надевали комплект на ветровку. А так вообще этот снудик надевается, то есть под верхнюю одежду. То есть сначала снудик, шапочка и затем пуховичок. И этот снуд, как воротничок, вот на видео хорошо видно, закрывает горлышко и создает очень-очень теплое такое на шее тепло. Видите, снуд двойной, то есть внутри он связан лицевой гладью, а снаружи вот такой вот интересной фигурной резиночкой. Пряжа это газовая Baby альпака. У меня вообще на весь комплект ушло меньше, чем 250 грамм, то есть у меня было вот таких 5 50-граммовых моточков. Я связала весь комплект. Это варежки, они, кстати, тоже связаны двойной вязкой, очень теплые. Я их еще собираюсь украсить пайетками, то есть как на шапочке у меня вот такая снежинка из бусинок, из пайеток, и на варежках я хочу тоже сделать снежинки из пайеток. Это еще впереди у меня. Пряжа у меня 100% шерсть, 45% мериносовой шерсти и 55 Baby альпака. Цвет у меня 46201. Такая цвет слоновая кость. Он, кстати, после стирки становится более белым, более пушистым, более мягким. И саму резинку более вот так раскрывает. То есть снуд до стирки он более стянутый. Но вы по ходу видео увидите этот момент. А после стирки резиночка расправляется. Пряжу. Эту пряжу я покупала в интернет-магазине Ажур. Ссылочку на него оставлю в описании. Приобретайте пряжу, вяжите такие вот теплые зимние комплекты. В ближайшее время будет мастер-класс и по двойным варежкам. Очень-очень красивый комплект. Дочка моя от него в восторге. Вес вот этого снуда 70 грамм. По размерам я вам сейчас скажу. То есть высота у него 18 практически сантиметров. И ширина 19 сантиметров. Сейчас я вам расскажу, как рассчитать количество петель, которое необходимо набрать для вязания снуда. Я вязала снуд на обхват головы 52 сантиметра. Плотность вязания по лицевой глади определяем. 2 петли в 1 сантиметре. Обхват снуда рассчитываем так, то есть из обхвата головы забираем 12 сантиметров, остается 40. Затем считаем число петель для лицевой глади, то есть мы обхват снуда умножаем на 2 петли и делим на 1 сантиметр. Получаем, что для лицевой глади нужно набрать 80 петель. Вот это число должно быть кратно 5. Несмотря какой у вас размер головы или какая плотность вязания, эта кратность нам показывает то, что после резинки вот этой 2 на 2 мы выполняем убавление при переходе в лицевую гладь. И поэтому абсолютно для любого размера, пожалуйста, сделайте так, чтобы это число делилось на 5. Но мы начинаем вязание с резинки. Раппорт резинки 8 петель. И поэтому число петель для резинки рассчитываем так. 80 петель делим на 5 и умножаем на раппорт. Получаем, что я должна набрать для вязания снуда 128 петель. На этом все. Давайте начинать. Для вязания снуда необходимо набрать количество петель кратное 8. Я набираю 128 петель. Набираю на цепочку из воздушных петелек, которая выполняется при помощи крючка. Когда мы разворачиваем цепочку, по изнаночной стороне есть протяжки. Я вот под эти протяжки ввожу спицу и выполняю набор петель. Спицы у меня 3,25. Все, дальше мы замыкаем вязание в круг. Обязательно проверьте, чтобы наш наборный край не перекрутился. Вязать будем
наружную часть снуда. Она вяжется на базе резиночки 2 на 2 с небольшим изменением. Каждая вторая лицевая дорожка будет провязываться с перекрещиваниями петель. Начинаю вязание с 2 лицевых, затем 2 изнаночные и провязываю весь ряд до конца резинкой 2 на 2. Я закончила ряд. Дальше мы будем каждую вторую лицевую дорожку вязать с перекрещиванием петель, то есть каждая вторая лицевая дорожка будет вязаться как жгут. Я начинаю ряд, провязываю 2 лицевые, затем 2 изнаночные и следующую лицевую дорожку буду провязывать как жгутик, то есть сначала буду провязывать вторую петлю лицевой, а только затем первую. И таким образом весь ряд до конца, то есть эту лицевую дорожку без перекрещивания, а вот следующую уже с перекрещиваниями. Такие перекрещивания будем вязать в каждом втором ряду. Таким образом вяжем снуд на необходимую высоту. Я связала снуд на необходимую высоту, примерно 15,5 сантиметров, и сейчас мы будем формировать окантовку. Для этого нам понадобятся спицы 3,5. Вязать будем лицевой гладью, и сначала необходимо сделать убавление. Лицевые дорожки я просто провязываю лицевыми. Изнаночные дорожки убавляю, провязывая их 2 вместе лицевой. Петли жгутика я тоже провязываю парой лицевыми, изнаночные опять парой, а петли лицевой дорожки просто лицевыми. Ну и таким образом до конца ряда. Я довязала ряд до конца, и теперь нам необходимо связать сантиметр из лицевой глади, то есть примерно 3 ряда в моем случае. Я провязала 3 ряда лицевой глади. Теперь мы весь ряд вяжем следующим образом: накид, 2 петли вместе, накид, 2 петли вместе. И закончить должен 2 петлями, провязанными вместе. Довязала ряд до конца. Теперь связать также сантиметр лицевой глади, то есть ровно столько же, сколько до ряда с убавлениями и накидами. В моем случае я провяжу также 3 ряда лицевой глади. И я провязала 3 ряда лицевой глади. Вот что получилось. Теперь мы будем оформлять подгиб. Смотрите, по изнаночной стороне у нас вот мы берем самый первый изнаночный ряд, вот эти вот протяжки. Я поднимаю ее. Она здесь двойная, потому что мы 2 петли провязывали вместе при переходе на спицы 3,5. Накинула эту протяжечку от изнаночной петли на спицу, ввожу в нее спицу сверху, подхватываю петлю, вытягиваю и провязываю лицевой, и петлю и протяжку скидываем со спиц. Дальше подхватываю следующую изнаночную. Вот ориентируемся, вот он идет, этот изнаночный ряд. По лицевой стороне эта дорожка у нас лицевая, мы ее не провязывали парами, то есть вот они у нас будут, эти 2 петли. Первую накидываем и в точности также вытягиваем петлю и провязываем, затем и петлю и протяжку скидываем со спиц. И вторую. Накинули протяжку, ввели спицу в протяжку, подхватили петлю, вытянули петлю и провязываем петлю лицевой. Петлю и протяжку скидываем. Вот у нас будет образовываться вот такой подгиб. Вяжем таким образом до конца ряда. Я выполнила всю подгибку. Вот так она выглядит по лицевой стороне. И вот так по изнаночной. Здесь появились протяжки из петель.
Дальше мы вяжем просто лицевой гладью внутреннюю часть снуда. Но вяжем ее не полностью, ну, примерно наполовину, можно чуть больше. И затем мы поднимем петли по низу и свяжем такой же зубчатый край. И у нас будет по изнаночной стороне снуда шов петля в петлю по лицевой глади. Я уже связала часть подкладки, и у меня закончилась пряжа. Я сюда новый моток не подсоединяю, а начну сейчас вязать такой же зубчатый край и подкладку по нижнему краю снуда, и потом края подкладки мы сошьем. Зубчики вот таким образом смотрятся. Берем спицы 3,25 и начинаем по цепочке из воздушных петель поднимать вот эти вот протяжки из нашей белой пряжи. Поднимаем таким образом все петельки на спицу. Обязательно пересчитайте петельки, их должно быть ровно столько, сколько мы набирали петель на основной узор снуда, в моем случае 128. Я подняла все петельки на спице 3,25. Теперь просто распускаю воздушную цепочку. Я распустила всю воздушную цепочку, петли у меня на спицах. Теперь поступаем в точности так же. Берем спицы 3,5 и выполняем убавление. То есть сначала вяжем 2 лицевые, потом 3 раза 2 парой петли, опять 2 лицевые, 3 раза 2 парой. И затем формируем точно такой же зубчатый край и вяжем внутреннюю часть снуда. Здесь петельки надеты немножко на выворот получается, то есть лицевые дорожки чуть сдвинуты на пол петли, но в этом нет ничего страшного. Начинаем мы с 2 лицевых. И дальше вяжем петельки парами. Смотрите только, чтобы петли не были перекрещенными. У меня получается их вязать за заднюю стенку. И опять 2 лицевые. Я связала вторую часть подкладки снуда уже на необходимую длину. Вот они у меня сходятся. И теперь вот здесь нужно выполнить трикотажный шов по открытым петлям. Я уже обрезала рабочую нить. Она в 3 раза больше, чем шов, который необходимо произвести. Не буду здесь показывать, как выполняется трикотажный шов. Я думаю, вы все умеете. А кто не умеет, у меня на канале есть мастер-класс. Я ссылочку на него оставлю в описании. Заходите и смотрите. Я выполнила трикотажный шов петля в петлю. Это изнаночная сторона снуда. Спрятала уже все хвостики. И вот так снуд выглядит по лицевой стороне. Он у меня уже постиранный. Очень красивый и классный. Если вам понравилось, не забывайте подписываться на канал. Ставьте лайки. Ждем видео по варежкам. На этом у меня все. До скорых встреч. Всем пока-пока.